YouTube банда, всем огромный привет. Речь пойдет в сегодняшнем видео, то есть видео будет как опровержение моего же видео, вот так скажем. Речь пойдет про гидрокомпенсаторы. Повесил, сейчас смотрим пробег. Когда я занимался тогда гидрокомпенсаторами, вот, было 242 тысячи. Там, с копейками. Ну, короче говоря, где-то 1500 я на нем проехал на свежепомененном масле. Весь ролик лучше перейдите на канал и посмотрите. Там есть, как я промываю, меняю масло. Вот. 1500 как минимум где-то проехал. И я заметил, что гидрокомпенсаторы не тарахтят. Вот машина холодная. Заводим. Короче говоря, двигатель работает чисто. Извиняюсь, что грязная машина, у нас погода, то снег, то дождь, то слякоть. Как-то так.